Доброе всем утро. Субботнее утро. Завтра у нас Пасха. Сегодня предпасхальный день. И у меня вот такой, кстати, завтрак. Да, я не соблюдаю ни пост, ничего. Поэтому я питаюсь как обычно. Но у меня такие завтраки бывают, конечно, редко, потому что это такие штуки стоят у нас сейчас недешево. Вот, например, руккола 145 рублей такой лоточек стоит у нас в магазине, да. Вот этот бекончик, ну, он по какой-то акции был, что-то 100 с лишним рублей, почему бы и нет, да, вот такая грудинка кремлевская, можжевельненький. Ну вот. Я, кстати, болею, я на больничном. Я опять болею. Такая вот у меня работа, да, что постоянно иммунитет не срабатывает хорошо. Орешки, руккола, ветчинка вот такая. Орехи я покупала для творожной Пасхи, но моя форма, которую я заказала на Wildberries для Пасхи, придет только после Пасхи. Я решила не заморачиваться, самой ее в этот раз не готовить. Она придет, приготовлю на следующий год эта форма, а я куплю. Ну и вот орехи вот я, получается, тогда не положу в творожную Пасху, съем так. И огурчики с помидорами. Огурцы с помидорами я беру обычно где-то там 3-4 огурчика. У меня сын очень любит огурцы. И 2 большие помидорки. То есть я не закупаю как-то эти овощи впрок. Они долго не лежат, портятся. Поэтому вот так вот на один денечек купил, свеженькое съел, потом опять купил. Вот такой вот красивый, вкусный завтрак. Полезный. Что вам еще рассказать? Приятного аппетита. Может быть, еще что-нибудь поснимаю. Доброго всем дня. Мы решили выбраться погулять. Смотрите, какая у нас красота. Уже не первый раз я снимаю нашу центральную набережную. Сегодня так немножко пасмурно, но тепло достаточно. И какая-то здесь атмосфера сегодня давящая. Я очень люблю это место, но какая-то чувствуется пустота и нехорошая энергетика. Тут я показываю, у нас там пожар был, когда позавчера, да, по-моему. Вот это все здание не воздушно-космических войск Минобороны выгорело. Просто все вот это большое. Там погибли люди, сколько там, больше 20 человек в больницах. Да. Очень крупный пожар у нас тут был. Даже у нас в Южном было видно. По-моему, там движение перекрыто. Там ездить транспорту вроде нельзя. Ну что, куда пойдем? Самолетик летит. Мы все думаем, то ли идти в костер, то ли идти. А вот там шашлык делается. И съесть его где-нибудь там внизу на набережной. И пока мы не определились. У нас, кстати, новая каруселька там где-то, не помню как. Пасхальные яйца называются. Яички такие крутящиеся наверх. Да? Не, я людей не снимаю. Ну давай, бум! А чтобы потом претензии не предъявляли, как это. А тебя тоже снимать нельзя? Претензии предъявишь потом. Дай мне письменное разрешение на съемку. Ой, фокус пропал. В общем, надо куда-то идти, давай думай. Вот. Я в курточке, в джинсиках, в ботиночках таких легких. Не знаю, пока гуляем. Что, она еще раз там бабахает? Пока гуляем.
Дышим воздухом. Ребенок у нас сейчас у бабушки. Завтра Пасха, завтра тоже, наверное, тогда поснимаю немножечко. И будет новый влог. Какая красота. Почему-то какая-то осенняя такая, осенние краски, хотя весна, но красиво. Мы пришли в ресторан «Костер», все-таки зашли и заказали немного вкусняшек. Сейчас посидим, покушаем и поедем, наверное, домой. Сейчас покажу вам, когда нам принесут. Мы иногда с мужем любим выбираться куда-то, ходить в интересные места. Здесь мы еще ни разу не были. У нас вот такая вот помещение такое интересное. Ну, то есть там общий зал получается, а мы местечко вот здесь нашли. Достаточно классно здесь, мне нравится. Нам принесли лимонад барбарисовый домашний, и у меня боул-салат, что-то зеленое, много всего зеленого, тут брокколи, шпинат, по-моему, что-то еще, и под ореховым соусом. И, по-моему, тут какой-то авокадо, боже, да тут все зеленое. Да, это боул-салат, называется зеленый салат, тут все такое красивое и вкусно очень пахнет. Сейчас буду кушать. И мою картошечку с курочкой принесли прямо на сковородке. Это мой сегодняшний обед в ресторане. Приятного аппетита! Мой вечер проходит так. Я сварила яички, сейчас буду их докрашивать. У меня вон тут таблеточки с красителем. У меня уже розовенькие, сейчас покажу. Ну, правда, они у меня получились такие неравномерные, ну и что, я считаю, так даже интереснее. У меня будет вот такая корзиночка, сейчас я ее помыла, высушу. Там у меня будут яички, куличи, вот такие светлый дар. Мне очень нравится вот эта фирма. С темной глазурью, со светлой, тут с орехами, с сухофруктами и цукатами куличики. Еще украшу вот такими леденечками. И яички я украшу вот такими вот 3D наклейками. Ручная работа. Я их когда-то, не знаю, наверное, года 3 назад купила в Глобусе, рублей 12, что ли, стоили. Летом распродажа была. Представляете, вот у меня одна осталась, я 3 штучки покупала, вот одна осталась вроде. Сейчас украшу. Вот так вот мы готовимся к Пасхе. Завтра поедем к родителям, сынок там, и будем отмечать праздник. Ну вот, я уже наклеила наклеечки, вот на такие куличики. Здесь у меня сейчас уже последняя желтая таблеточка разводится. И осталось у меня 2 яичка. Желтая, что-то она не такая яркая. Тут у меня оранжевые. Вот у меня уже получились. Я там кое-на-какие наклеила наклейки. Сейчас я потом буду это укладывать и украшать. Это остаток моего, не знаю, чего там. Завтрак, обед, ужин, что-то было. Сейчас буду доедать. Еще вот сюда наклеечку наклеила. Такую симпатичную. В общем, красота. Здорово. Прочитала, чтобы яйца были более блестящие, надо их потом протереть подсолнечным, ну, растительным маслом. Но я не хочу, мне нравятся такие матовые, которые неравномерно прокрашенные, они интересные такие получаются, так смотрятся, прикольные. Таблетка что-то очень долго растворяется в уксусе с водой, но ничего. Сейчас мы ее растворим, 2 яичка. Еще воды надо добавить 100 мл. Я добавляю горячей воды, чтобы немного ярче были краски. И потому что яйца я уже охладила, чтобы они чистились лучше в холодной воде. Там написано было на инструкции, в инструкции было написано, что либо горячие яйца, либо горячую воду. Я, в общем, разбавляю горячей водичкой. Время
О, без 15:11 ночи. Я крашу яйца перед Пасхой. Я потому что опять заболела. Вот не поверите, вообще это какой-то ужас. Но ничего страшного. Я пока на больничном, скоро уже выхожу на работу. Вот так вот получается. У меня получилось 2 корзинки. Я вот нашла еще вот такую у себя корзину плетеную. Это мы поедем к родителям. Тут для мамы, папы и для сынули, который сейчас у бабушки с дедушкой. В общем, для бабушки, дедушки и сынули. Я вот так вот положила кексики, яички и украсила наклеечками. А это утром проснемся для нас с мужем. Сейчас все это дело пойдет на балкон. Жалко, конечно, родители мужа далековато живут, но мы их тоже поздравим обязательно. Вот такая вот красотища. Сейчас рядышком поставлю. Вот. Балдеж. Такие вот нашла леденцы. Тоже сюда сделала. Ну ладно. Всех с наступающей Пасхой. Это будет уже следующий влог. Надеюсь, что вам было со мной немножко интересно. Не знаю, может быть, немножко интересно. Я не снимаю каких-то прям зрелищных видео. У меня все тихо, спокойно. И надеюсь, поставите пальчики вверх, напишите какие-то свои комментарии. И увидимся с вами в новом влоге уже. До новых встреч. Пока-пока.